Как выбрать печь или камин вручную? Все современные печи или камины сделаны либо из чугуна, либо из стали. И если вы смотрите на чугун, по нему достаточно легко понять, какая печка хорошая, какая плохая. Если вы видите на корпусе чугуна пузыри, отливы, раковины и вообще неравномерную его структуру, это значит, что чугун некачественный. Соответственно, если печка ровная, гладкая, чистая, то это хорошая печка. По стали, к сожалению, так определить не получится. Не увидеть толщину стали, не понять, из какой марки стали конкретно сделана печка, на глаз никак. Поэтому здесь нужно только спрашивать у специалиста. А для того, чтобы узнать, какая печка лучше, переходи на наш канал.